Кыргызстан еле приходит в себя после вооруженного конфликта в селе Максат Лейлекского района Баткенской области. Погиб военнослужащий. Более 10 людей получили ранения. Первые видеоматериалы с мест событий навеяли мысли о реальной войне. Кыргызская сторона заявила о применении гранатометов и минометов со стороны Таджикистана. Причина конфликта – земля. Она на вес золота, и каждая из сторон тянет одеяло на себя. Поэтому мы 28 лет так и не определились с установлением четкой границы между двумя странами. Толық қандай шалтаңдығын көрсетіп келеді. Тарихта да азыр бүгінгі қылып атқаныңыздар. Бізде қырғыз бийлігі қашан ғана адам өлгеннен кейін әрекет қылады да. Мына бүгін адам өлді, енді әрекет қылсаңыздар, ел болмайды, ел ташап кетіш керек болып қалады. Это не первый конфликт и не последний. Единственный путь решить вопрос кыргызско-таджикской границы – завершить процесс делимитации и демаркации. Сказать легко, а осуществить на деле нереально. Тем более, по признанию депутата Исхака Перматова, на этой прозрачной границе идет контрабанда в Таджикистан. Ну, если депутат об этом заявляет, нет у нас причины не доверять экспертному мнению одного из богатых людей Кыргызстана. О контрабанде через эту границу слагают мифы и легенды. Ошонымен катар эле бир топ көйгөй да бар. Мисалы үчүн контрабанда. Ошол жердеги мамлекеттик органдардын жанагы үй мүлктөрдү, документтерди Кыргызстан тарапка эмес, Тажикстан тарапка каттаган учурлар айтор. Кыргызско-таджикская граница – зона передвижения серого импорта и экспорта. Через эту границу даже людей могут вывести контрабандным путем. Правда, разыскиваемый спецслужбами депутат Джугургу Кенеша Аскарбек Шадиев сам своими ножками перешел границу через брод. Конечно, өкүнүм. Только недавно через эту границу пытался бежать и бывший сотрудник мэрии, которому удалось распродать конфискованные квартиры Наримана Тюлеева. Поэтому эта граница для преступников, контрабандистов и наркоторговцев – самое лучшее окно в другой мир. Если не назвать точнее, черная дыра, где комфортно только нелегалам. И самые высокопоставленные чиновники страны имеют к этому непосредственное отношение. Жоқ, эмне заттар бар бул автомашинада сизге тиешелүү? Берайын. Сиз биле каяктан алып келатсыңыз биле аны? Мургаптан. Мургаптан, Таджикстанданбы? Алып чыккан менен. Проблема с контрабандой появилась не сегодня и не вчера. С ней боролся экс-президент Алмазбек Атамбаев, но без особого энтузиазма. Потому что самые страшные последствия алчности нечистоплотных людей мы увидели, когда на головы спящих кыргызстанцев упал самолет, напичканный контрабандным грузом. И ничего, люди остались со своим горем, а власть закрыла эту тему. Да так, что до сих пор не могут найти этого всесильного контрабандиста. Вот до сих пор про самолет Дача-Су, то говорили, что бриллианты и золото в нем были, то теперь Такебаев говорит, чайники с золотом. Ну, клеветать нельзя, понимаете? Прозрачная граница позволяет нелегалам спокойно передвигаться и вести контрабанду. Кто крышует контрабанду? Первый президент Казахстана Нурсултан Назарбаев часто задавался этим вопросом. Теневая экономика – большой резерв для поступления в бюджет денег. Поэтому, в принципе, можно согласиться с депутатом Перматовым, что контрабанду надо остановить. Не секрет, что через таджикскую границу идет основной поток черных товаров. И об этом знают таджикские власти. И хотят построить на спорной границе свои посты. Так что выбор за теми, кто может все это остановить. Жаль, что за бездействие депутатов и правительства приходится расплачиваться человеческими жизнями. Это была программа «Как есть».